Поручения главы выполнены. Сегодня Айсен Николаев посетил республиканскую офтальмологическую больницу. Ему показали обновленный стационар, совершенно новую кислородную станцию. Кроме того, в помещениях провели ремонт. Учреждение даже в период пандемии работало в полную силу, ни на день не прекращая прием пациентов. Что позволяет офтальмологии занимать ведущие позиции на Дальнем Востоке по оказанию помощи, расскажем далее. Посещение якутской офтальмологии глава республики Айсен Николаев начинает с обхода стационарных пациентов. Руководителю региона важно знать, как сами люди оценивают уровень лечения в больнице, все ли в порядке и насколько персонал внимателен. Эмоции говорят сами за себя. Только первый раз в таком, отремонтированном, устроенном, так хорошо. Мне очень нравится. Следом осмотр помещений, ведь в учреждении провели ремонт, установили новейшую кислородную станцию. Какой раньше здесь и не бывало. Разработали четкую маршрутизацию пациентов, как плановых, так и неотложных, что в период пандемии особенно важно, ведь больница не прекращала работу ни на день. Кроме того, лечение и операции здесь проводят на современном оборудовании, и качество предоставляемых услуг позволяет республиканской офтальмологии занимать ведущие позиции на Дальнем Востоке. На сегодняшний день, конечно, мы видим уже совершенно другую офтальмологическую больницу. Мы видим практически апгрейд этой больницы. Когда проходим по стационару, по операционным, мы видим, насколько это уже современная клиника, которая отвечает всем потребностям нашего времени. И хочется сказать, что, наверное, на Дальнем Востоке это одна из лучших клиник. К слову, благодаря высококвалифицированному персоналу якутская офтальмологическая больница наращивает экспорт медицинских услуг. Впервые в истории здравоохранения профильная служба стала предоставлять помощь жителям соседних регионов. В начале февраля учреждение подписало соглашение с Магаданской областью. С учетом того, что мы единственная больница вошла в территориальную программу государственных гарантий Магаданской области, а это значит, что жители Магаданской области будут получать у нас здесь бесплатно медицинскую помощь по профилю офтальмология в рамках тех объемов, которые были выделены непосредственно Министерством здравоохранения Магаданской области. Соответствующие соглашения подписаны. Больница планирует и дальше расширять предоставление медпомощи жителям других регионов. Вскоре вполне возможно сотрудничество с Амурской областью и Чукоткой. Мадина Халикова, Георгий Григорьев, Якутск.